15 30 15.30 вы спостерегаете за М1, за стартап-шоу на М1. И сегодня, как всегда, интересы и неожиданности. И мы с Ани дальше открываем секреты uh, траблов и фейлов жизненного жизни новопути Хиллари Свонг. Чего вытримают люди 99 диб без Фейсбуку. А также о том, как запустить украинский успешный стартап, который отвечает за заказ такси. Будем говорить с нашим гостем прямо сейчас. Виталий Дятленко засновник сервісу к сервису Уклон. Это украинский ресурс для онлайн замовлення такси, который доступен в формате додатку для iOS и Android. Привет, скажи, Виталий, как пришла идея в голову по запуску этого проекта? На самом деле все достаточно просто. В один прекрасный момент просто стало неинтересно звонить по телефону. Это было тяжело, долго и не всегда давала ожидаемый результат. Вот же какие проблемы подавала заради додатку? Надеюсь, что все, но ну это в первую очередь мы убрали общение с диспетчерскими, мы полностью это автоматизировали, автоматизировали поиск, замену, подбор автомобиля, его класса, как бы мы практически стопроцентно гарантируем подачу автомобиля без участия. Третій сторони диспетчерська між uh, потребителем і водителем. Зрозуміло, слухай, а чим вас дійсно гордитися у цьому додатку? Чим можна хизуватися найбільше? Mm -hmm. Добре, подобає, а можна. Зараз... Для, для мене весь проект це кілерфічі, це для мене життя. Интересно, это новое, это работает. Mm -hmm. Это используют мои друзья, это используют люди, друзья друзей, все говорят об этом. Я знаю, получаю фидбэк о проекте, mm -hmm. это достаточно Добрый, Виталий. интересно. Тогда будем уважать, что ты ответил на это но тем часом... И вот мы переходим на улицы наших городов, для того, чтобы узнать, каким образом люди зачастую вызывают такси, с помощью телефона или все же с помощью мобильного приложения. Что ты знаешь про сервис уклон? Честно говоря, первый раз слышу. Нет, не слышали, не слышали. В какой-то отказ. Не подскажу вам. Каким образом вы чаще вызываете машину: С помощью телефона или через интернет? На метро ездим. Мы предпочитаем свою машину иметь, нам так удобнее. Я особо этому значению не придаю. С помощью телефона. У машины да, удобнее телефоном. Ну, так удобнее, быстрее. Ловить или телефонный звонок заранее. У меня вбиты в телефоны э, какие-то номера. А? Дешевле, наверное, звонить все-таки дешевле будет. И да, конечно же, все по старому, доброму, дедовскому методу звонят э, женщине, которая говорит, алло, подождите, пожалуйста, минуточку, и через минут пять поднимают. Ваш звонок, нам залишаетесь на связку. Также прошло прошло пивгодины, вы залишаетесь, обоисково. Виталик, и все же теперь вопрос такой, а где гарантия, что через мобильное приложение машина точно Будет, потому что все же когда на словах тебе ее обещает а женщина с добрым голосом, ты как-то все же веришь ей больше. Добрым? Ну как, где гарантия? Во-первых, мы присылаем СМС, во-вторых, сейчас мы завели диспетчерскую, которая мониторит все заказы. И мы отвечаем за каждый заказ и пытаемся сопровождать все заказы. Вдруг что-то у кого-то не вышло. А если а такси сломается по дороге? Что мы люди? ищем замену, замену. мы mm -hmm. связываемся с диспетчерской, с водителем, пытаемся предложить клиенту замену на то же время и за те же деньги, которые он изначально заказал. Тарифы минимальные, то максимальные? Ну мы работаем по схеме средних тарифов, учитывая все пожелания наших партнеров. У нас средние тарифы. А какая минимальная, вот минимальная? Скидки, Минимальная 28 гривен. 28 гривен. Это минимальная поездка по городу это 4 километра. А еще они больше любят слухать у такси, а таксисты с их клиентами. Какая гарантия реально не услышать шансон в сервисе твоих автомобилей и такси? Самом и деле. про це питання <свят> відповідь на це питання. мы знайдемо у наступній нашій студии стартап-шоу на М1. И не только про це мы будем говорить, а також А также, могут ли люди выжить и выдержать э, 90 дней без Фейсбука? Додатки для ваших смартфонов, которые позволят таксі такси и любые точці света. Бедное детство и все остальные трудности прекрасной красотки Хилари Свонг. Об этом ровно через час на М1 слушайте качественную крутую музыку.